участвую на конкурсе стоячку. Посмотрю-ка я его. Так, ну все, я готова снимать видео. Так, вот мой пэт. Ну что ж, будем снимать. Ну, собственно, вот так, ребята, я и решила снимать вам видео. Сегодня будет видео о канале, о сериале Betrayal. Это видео на конкурс. Сериал Betrayal переводится как «предательство». В первой серии главный персонаж, девушка, начала заправлять постель и рассказывать о своей жизни. Дальше она начала рассказывать о своем брате, и потом его разбудила и попросила взаимной помощи. Потом они позавтракали и пошли в школу. В школе же главную героиню, девушку, кто-то толкнул. Во второй серии оказалось, что это просто был мальчик-одноклассник, и они поспешили на урок. Оказалось, что их шкафчики были соседними. И потом, когда этот мальчик решил загладить свою вину и решил провести Кадриану, то есть главную героиню, домой. Оказалось, что когда они шли, он сказал, что он жил у друга, а друг его выгнал. И теперь он бездомный. Кадриана из-за своей доброй души решила пригласить его домой. Он жил у него, Митя был не против. Но потом, когда Кадриана ушла, Митя проследил за этим мальчиком. Он позвонил, и там был его брат. Они договорились так, чтобы украсть у них квартиру. Дальше пока серии не выходили. Но всем спасибо за просмотр. Всем пока! Снято.